А то моя метелка быстро вас приведет в порядок. Абсолютно. Ну, благодарю. Взаимно. Thank you.
Наши старшие дружинники. И мы с вами отправимся в путь. Все. Чтобы по нашим землям, а и у других народов никто того камня не нахаживает. А
А слух про него везде идет. Но все-таки камушек этот в нашей земле. Это уж старики дознались, неизвестно только в котором месте. Да это по делу и ни к чему. Потому камушек этот сам в руки придет, кому надо. Что мне особенно? Здорово.
Thank you.
Покажи, как надо. Опа! Thank you.
Yeah.
Лукоморье дух, понимаешь, и котяра на цепи. Я наравне с другими хочу тебе служить. От ревности сухими губами ворожись, не утоляет слово мне пересохших уст. И без себя мне снова дремучий воздух пуст. Я больше не ревную, но я тебя хочу. И сам себя несу я, как жертву плачу. Тебя не назову я ни радость, ни любовь, на дик чужую мне подменили кровь. Еще одно мгновение, и я скажу тебе, не радость, а мучение я нахожу в тебе, но словно преступление меня к тебе влечет, искусственный в смятении, вишневый нежный рот. Вернись ко мне скорее, мне страшно без тебя. Я никогда сильнее не чувствовал тебя, и все, чего хочу я вижу наяву. Я больше не ревную, но я тебя зову. Браво! Браво! Мари! Мари! Перевернув рассудок, бедный мой, меня свободного в раба выпрямить. И отвернулся я от песен в важном стиле, которые низко обходят стороной. Thank you.
жар горя, идут Витязь и Чекани, и блистая судьбами, дядька впереди идет, и по граду их ведет. Страшный князь Гвидон сбегает, дорогих гостей встречает, в тропях он бежит, дядька князю говорит. Лебедь нас не послал, и наказом наказала, славный город твой хранить и дозором обходить. И отныне ежедневно вместе будем непременно у высоких стен твоих выходить из вод морских. Так увидимся мы вскоре, а теперь пора нам море, тяжек воздух нам земли. Все потом домой ушли. Thank you.
автобусах мужики, менты греются. Впереди ФСБ. Да, я снимаю. Детский мир.